Всем привет! Сегодня 13-й день моего ремонта, и я очень счастлива, что дошла до такого этапа, когда уже можно повесить шторы. Те же самые шторы, которые были, вешаю. Я почитала некоторые комментарии, где были вопросы. Да, крыша сейчас уже не течет, ремонт сделали и обещали, что лет на 15 должно нам хватить. Но гарантий никто, как обычно, никаких не дает, это все на словах. Поэтому делаем как есть, исходя из того, что есть. И много комментариев было, что опять так надо или так не надо делать, это ремонт на один день или это ремонт на 15 лет. И многие, я прям приятно была удивлена, что многие все-таки понимают, что дело действительно не в ремонте. Видео действительно идет не о ремонте. Показываю я, почему я это демонстрирую, это такая терапия для меня. Это для меня своего рода такая терапия, и кому-то не нравится мой голос, кому-то не нравится то, что я как-то неправильно все делаю, но я благодарна тем, кто меня понимает, кто меня поддерживает. Спасибо за ваши комментарии, спасибо за вашу обратную связь, за ваши подписки. Обожаю вас, безумно обожаю вас за то, что вы это делаете, потому что вы не представляете, насколько это важно для человека, который решился вот на такое испытание для себя. Что касается так называемого ремонта, в кавычках, так скажем, чтобы не все понимали это буквально, что ремонт — это просто здесь, да, я умываю глаза этой комнате, чтобы она выглядела более-менее прилично. Но я вот сегодня показываю промежуточный этап до и после, вот, спустя 13 дней. В конце ролика вы увидите сравнение, что было и что стало. И вы не представляете, как это вдохновляет, когда видишь даже вот такой вот результат, который, пусть он на 3 сделан, но насколько он придал сил, насколько он придал вот этой мощности какой-то, желания дальше действовать, желание продолжать, желание делиться, выкладывать, потому что вы смотрите и комментируете, и лайкаете, и что кому-то нравится, кому-то не нравится, но вы смотрите, и это прямо очень классно. Я вам очень благодарна. Так, какие планы? Что поменялось, исходя из ситуации, исходя из каких-то обстоятельств? Пока все идет более-менее по предыдущему плану, что я буду раз в неделю выкладывать, доделывать и выкладывать этот ремонт. У меня есть потенциальные, грубо говоря, жильцы на эту комнату уже. Мы рассматриваем, что когда я доделаю, хотят люди пожить. Я думаю, что ничего страшного, если они тем более хотят, почему нет. Вот, пусть живут, потому что я здесь не проживаю. Что касается там под плинтуса, какие-то вопросы были. Я, честно говоря, думаю, что вот такие пластиковые плинтуса, которые клеятся вверху, их такие достаточно широкие, продаются, и наклею я их внизу. Вот пока я думаю так. То, что там внизу какой-то вот, там бывает где-то раствор, бывает где-то там что-то. Для плинтусов, да, это будет помеха, я согласна. Кто-то мне сказал, что нужно было это все почистить внизу, потому что и вверху тоже, как я буду клеить эти плинтуса. Вот. Займусь этим в ближайшую поездку свою, буду подготавливать вот как раз под плинтуса все эти места. Вот, сейчас кто-то там писал про то, что не надо было красить по грязным полам. Кто внимательно смотрел, тот видел, что на следующий день я приехала, и полы я перемыла. Еще несколько раз там прям проходила, все чистила, мыла. А тот кусочек, который я красила в первый день,
и где я прям по-сухому почистила его, это потому что я понимала, что мне нужно покрасить сегодня, а если я помою, оно пока посохнет, оно пока это, то есть для ускорения времени я просто влажной тряпочкой там протерла этот кусочек, куда я спланировала поставить мебель. Все остальные полы все-таки были ну, нормальном состоянии. Под покраску я их более-менее подготовила. Конечно, я не шпаклевала щели, я их просто обильно краской густо заливала и все. Но полы у меня не отвалятся. Краска не отойдет через 2 дня. И вот в этом я точно уверена. Тем более это краска, которая такая древняя, мощная, она не то еще выдерживала, не такие полы. Вот, я еще не решила вопрос с подоконником. Шторки повешала, да, подоконник там где-то лежит. И еще его не ставила, посмотрим. Вот так вот, пока расставила мебель, еще не повесила люстру. Вот, и сейчас приступлю к покраске. Предлагаю посмотреть под музыку все, что я сейчас буду заканчивать в этот. Вот такой цвет краски выбрала. Показала вам. Ну, потому что он, в принципе, такой цвет и был. Я просто, чтобы не было каких-то других переходов разных, одинаковым цветом сделала. В общем, смотрим.